За останні роки на промислових підприємствах регіону вдалося зменшити енерговитрати на 12%. Такі дані були оприлюднені головою Донецької облдержадміністрації Андрієм Шишацьким під час прес-конференції. Вдалося досягти таких показників завдяки масштабним реконструкціям, що тривають на виробництвах регіону, непогані перспективи на Донеччині і у розвитку альтернативних джерел енергії в області ведеться системна планомірна робота. по снижению энергозатрат и по улучшению экологической обстановки. Работает программа энергоэффективности, принятая в 2010 году, и за неполных три года на 12% энергоемкость продукции снижена в области. Потребление природного газа снижается в первую очередь на металлургических предприятиях. Этому способствует и выведение из производства мартенов на той же Азовстали, на ДМЗ, где снижение до 40%, где-то в два раза на доменном производстве совершенно уходит использование газа. После ввода ПУД на комбинате Лича не будет на доменном производстве вообще использоваться природный газ. После того, как электростали плавильное производство будет введено на ДМЗ, при увеличении объемов газ будет потребляться в два, в два раза меньше, что тоже немаловажно. Кроме всего прочего, надо сказать об успехах области в когенерации. Это в первую очередь, конечно, тут лидер шахта «Засядька» на 36 мегаватт мощности, них введено еще с 2006 года. Шахта Покровская, ШУ Покровская тоже на 18 мегаватт ввели. И что интересно, было предположение, что будет вторая очередь, но сейчас они изучают возможности вообще совершенно новых технологий, что касается вот использования газа непосредственно вот газовоздушной смеси. И за этим наблюдают многие представители угольной промышленности, той же шахты Краснолиманская. Они тоже хотят, если это будет опыт положительный на Покровском, тоже использовать эти наработки. По альтернативной энергетике у нас еще хороший опыт по развитию ветроэнергетики. На 57 мегаватт у нас сегодня работает в Новоазовском районе ветростанция. Да, планируется построить э, на 700 мегаватт дтэк «Мангуш». Миллиард э, у нас евро инвестиций предполагается в первомайском районе Донецкой области на строительство ветроустановок. Э, тепловые насосы. В наших теплокоммунэнерго, как в областном, так и в Мариупольском, Краматорском они нашли свое применение и тоже уже сэкономлено при их использовании 800 тысяч кубометров газа. Також Кирманыч области відзначил перспективність співпраці з некомерційною экологічною організацією r 20 То, що область стала активним членом організації r 20 это безусловно положительно. И я уверен, что мы осенью откроем здесь хаб, офис представительства Р-20, который будет заниматься разработкой проектов, отбором проектов для реализации и внедрения проектов как для Донецкой области, так и для регионов Центральной Азии, Восточной Европы. То есть это такой крупнейший будет хаб. Я думаю, что хоть организация Р-20 сама молодая на самом деле, они сами сейчас реализовывают первые свои проекты. Но, тем не менее, вот там, вот, на совместном заседании Р-20 и соглашении мэров был высоко оценен потенциал Донецкой области, что мы можем очень серьезно снизить выбросы парниковых газов. И поэтому такое было в коммунике подписано с Арнольдом Шварценеггером, организатором и бывшим губернатором Калифорнии. И я уверен, оно будет успешно реализовываться. Второй этап, который хотелось бы реализовать, это все-таки торговлю квотами киотскую, попытаться заместить торговлей снижение выбросов между регионами. В частности, такой закон действует в Калифорнии, и если бы Донецкая область смогла бы реализовывать снижения своих выбросов в той же Калифорнии, мы бы могли и деньги получить, и иметь стимул снижения выбросов в Донецкой области на миллионы тонн. Я хочу сказать для тех, кто сомневается в том, что можно прийти к европейским деньгам, я хочу сказать, что вот по тому же соглашению мэров Луцк получил в пересчете на гривну 150 миллионов гривен. И то, что Артемовск есть член соглашения мэров, город, значит и у него есть потенциал. Те мэры, которые городов, Димитрова, Мариуполя и Донецка, которые со мной были, они с интересом там участвовали. И я так думаю, возможно, они присоединятся к соглашению мэров и со своими проектами в том числе. Среди проблем, с чем під час прес пресс-конференции, хроничные платежів платежей в державным казначейством Украины. Есть задержки по перечислению казначейством местных бюджетов и по незащищенным статьям, так называемым, если говорить профессионально. Сегодня нет задолженности по защищенным статьям, то есть по заработной плате, коммунальным платежам лекарством на 1 июля, а по защищенным, незащищенным, к сожалению, она такова имеет. Платежки некоторые лежат неделю, две, месяц, можно вот так сказать. Это если по, по срокам. По суммам, сумма колеблется несколько сот миллионов гривен по области. Влітку контроль за харчовими продуктами у торговельних мережах, ринках та точках громадського харчування посилюється, але цього року структура, що безпосередньо займається подібним контролем, переживає не найкращі часи. Негативно впливає преобразування сан санітарно-епідеміологічної служби. У нас сьогодні сес, скажімо так, знаходиться на дефіцитному а, фінансуванні. то есть практически не выделено средств, я об этом говорил на селекторах Кабмине, не выделено средств ни на мобильную связь, ни на проезд сотрудникам. Это, я думаю, как раз очень серьезно влияет на ситуацию. Я бы не очень бы радовался сокращению чиновников в санэпидемстанции, потому что когда приводят пример Грузии, что там сократили, но ну, забывают сказать, что там появились специфические болезни, которые у нас давно уже скажем, тот же ТИФ, там, холера и так далее. Поэтому я бы на санстанции тут не экономил, и поэтому я эти вопросы поднимал и на селекторе Минздрава. Ситуацию мы держим под контролем. Пробы воды в Азовском море подтверждают, что нет холерной палочки, что очень важно. Ну, что касается бычков за то, что нет, тут, наверное, больше погодные условия нам помогают. Как говорят местные, я выезжал туда, что ветер с бугра, То є ночі холодні, тому ситуация ситуація така вот, благоприятна. Шквальний вітер та дощі, що пройшли у регіоні, наробили багато шкоди. Наприклад, у селі Волчанка, обірвана лінія електромереж, дісталося і Донецьку. Молния попала в КТПшку з прямо в Донецьку, Достаточно серйозна аварія була. І я. Вмешаюсь, уточню какие там сроки, для того, чтобы они как можно быстрее, возьму этот вопрос под контроль по Волчанке Маринского района, чтобы они как можно быстрее восстановили электроснабжение. Среди тем, що обговорювалися головой облдержадміністрації журналистами – хит збиральної кампании у регионе. 10% ранних зерновых уже убрано в области, где-то порядка около 70 тысяч гектаров. Средняя урожайность где-то 28,8% сейчас. Это выше процентов на 15, чем в 2012 году, но ниже процентов на 5,7, чем в 2011. То есть я надеюсь, что с учетом кукурузы, то есть по зерновым мы все-таки перейдем к цифру 2 миллиона тонн, что для области считается хорошим результатом. Рекордный был в 2011 году 2,350 У прошому году був негативний мільйон шістсот сімдесят тисяч тонн, звісно, неважна. Але як кажуть селяни, головне не зібрати врожай, а зберегти його. Саме над проектами, що дозволять налагодити переробні виробництва, зараз працюють у регіоні. Це дозволить не тільки виробляти продукцію з високою доданою вартістю, а й створити додаткові робочі місця. Нужно создавати условия для розвитку бізнесу. Потому что сказать, что мы здесь построим еще дополнительные государственные элеваторы, и от этого станет больше у нас там зерна, в том числе доступного нашим гражданам, я не могу. Поэтому вот один из проектов, который область поддерживает, это строительство на севере области завода маслоэтракционного, в частности в Краснолиманском районе. Это по программе 1314 по интенсификации, скажем так, промышленного производства в Украине. И, знаете, важно создать новые рабочие места, и чтобы как можно больше, почему там на стыке, если мы поможем бизнесу, создадим условия, построить новый мастер-эстрационный завод, у которого высокие показатели выхода готовой продукции, а значит низкая себестоимость, то сою, подсолнечник э, повезут к нам, в том числе из части Харьковской области, из части Луганской, ну и, понятно, северной части э, Донецкой области. А в сентябре будет открыт завод маслоотрационный, крупнейший тоже в области МЭС, это фирмы Нобл в Мариуполе, там более 60 миллионов долларов уже инвестиций освоена. Это тоже вот позволит на юге области развивать вот дальнейшую переработку. Я когда встречался с министром финансов Соскочеван, провинции канадской, они идут по пути переработки. Они стараются меньше вывозить просто вот полуфабриката, там, зерна, семян подсолнечника, там, а стараются его перерабатывать. То есть это дополнительные налоги, дополнительная зарплата. Я думаю, что у нас должны здесь быть перерабатывающие производства как можно больше. и создавать для этого условия, чтобы и сыр тут делали, и все остальное. Проблема зайнятості населення не тільки у сільській місцевості, а й у містах зараз стоїть дуже гостро. Зараз прийнят новий закон. Він почав діяти, причому деякі його о зайнятості. І от його і треба імплементувати. Я для цього в області пригласив відповідні міністерства, Для проведения семинаров, обучения наш фонд занятости занимается сегодня внедрением этого закона. Это и первое рабочее место для молодежи, там возмещение э, социального взноса. Это и для людей, которым там, свыше 45 лет, там тоже предусмотрены для работодателя определенные льготы. Это и, на, и ваучеры на, на перевообучение. Но, конечно, конечно, я вот по поводу Мариуполя, я общался и с мэром Мариуполя, и вот этот удельный вес даже в Мариуполе к числу жителей рабочих мест, он гораздо ниже, допустим, чем в том же Донецке. И там действительно срочно необходима программа. А учитывая, что у нас сегодня профицит средств, которые мы собираем, фонд занятости, он где-то... Миллионов где-то на 500-600 больше мы собираем фонд занятости в области от наших же работодателей, чем мы тратим сегодня на выплату пособий по безработице и там, и другим выплатам. И здесь я обращался и буду обращаться, что нам в область, а такие города, особенно как Мариуполь, нужны какие-то вот отдельные, помимо закона, программы государственные. То есть нужны деньги. Нужны деньги, которые бы позволили либо создать инфраструктуру, чтобы пришел какой-то другой бизнес. Вот я привел пример фирмы «Нобл». да? Это устойчивые рабочие места. Фирма расположена в порту, перерабатывает. Она, значит, имеет свои там логистические выигрыши по сравнению с фирмами, которые там расположены далеко от порта, от моря и так далее. То есть нужно создавать рабочие места, и я думаю, что необходимо вернуться к программе выделения государственных средств для создания рабочих мест. И в Мариуполе в первую очередь. Модернизация вырубництва, на жаль, призводит до скорочения рабочих мест на заводах. Та и выгельно-промысловость переживает не наикращие часы. Есть сегодня сложности с реализацией продукции, есть сложности в связи с этим, естественно, и с занятостью. И... Я смотрел же не только статистику вот создания рабочих мест там, и сокращения. Есть еще статистика и добровольного ухода, скажем, людей с работы. Ну, добровольно, оно иногда вызвано и условиями определенными. И сегодня надо признать, что количество рабочих мест...